Скульптуры, памятники и даже настоящий фонтан – все это дело рук одного человека, но он не художник и не архитектор. Виктор Кузнецов – слесаремонтник в локомотивном депо Тинды. О том, как мужчина воплощает свои творческие идеи в жизнь, материал Екатерины Куновой. Этот фонтан работает всегда и зимой, и летом. Вода здесь не замерзает. Все потому, что он расположен в центре огромного цеха, где занимаются ремонтом локомотивов. А это уголок почти настоящей северной природы. Любимое место отдыха всех рабочих. Еще бы и по размерам, и по искусственному оформлению он не уступает многим таким сооружениям, украшающим крупные города нашей страны. Но самое удивительное, что и трех медведей на рыбалке и водопад сделал один человек слесарь ремонтник Виктор Кузнецов. Цех большое. У нас особенно здесь очень много и рыбаков, и охотников, которые работают. Уголок психологической разгрузки. Вот. А для этого что и подходит, чтобы разгрузиться? Ну, огонь, камин, вода. Мы выбрали воду, конечно, ясное дело. Виктор Кузнецов признается, что о том, как построить фонтан, вначале он имел смутное представление. До того, как взяться за этот проект, слесарь ремонтник занимался резьбой по дереву. А тут пришлось перелопатить немало литературы, изучить свойства бетона, придумать систему подачи воды. Воду мы в емкость закачиваем. Вот. И вот сколько закачали, она может работать полтора-два месяца, но пока не загрязнится. Потому что все-таки все равно здесь зарезняется. А когда загрязнится, мы ее выкачиваем эту воду, промываем, прочищаем, новые заливаем. И опять насос ключами, опять работает так же все. Трех медведей Виктор Кузнецов сделал из арматуры, бетона и жидкого стекла. На установку фонтана ушло почти два месяца. Ведь трудился над ним железнодорожник после смены. Новые материалы так увлекли мастера, что к резьбе по дереву он и не думает возвращаться. Наоборот, из обрезков труб, проволоки, старых подшипников и прочего металлолома руки мастера создают настоящее произведение искусства. Эта труба обыкновенно тоже берешь там и все. А глаза, глаза эти, на кого-то косто там уголь дробит, дробилка. Собираю и глаза вставляю. Одна из последних работ мастера ⁇ небольшая ворона, но она художнику-любителю особенно дорога. Эта птица несколько лет жила в ремонтном цехе. Посмотрел, на что композиция, в это она пойдет, хорошо пишется, и как памятник ей сделал, и вот такую худую, как она была, и на то же место посадил, где она питалась. Я решил, ей как памятник сделать. Об этом все знают, что памятник это именно ей. Скульптору любители уже приходилось делать не только рекреационные скульптуры, но и серьезные памятники. Один из них установлен в городском сквере и посвящен воинам интернационалистам. Эту ответственную работу Виктору заказала городская администрация. Екатерина Якунова, Юрий Рыжов, новости дня, информационное агентство Порт Амур.